За травами приехали. Сейчас пойду попробую на коньках покатаюсь, первый раз новые коньки купил. I'm going to ski skating first time. I have new skating. Let's go. I'm going to cut a firewood. Let's go.
Холодрыга. Спокойной ночи. Good night.
Холодина на улице. Минус 20 с чем-то. Доброе утро. Good morning. Восход красивый. Sunrise. Сейчас я пойду пилить дрова. Это на улице холодно. Дров много надо. Now I'm going to cut firewood because need more firewood. Outside very cold. Ну все, напилил. Финиш. Сейчас на улице минус 17. Минус 70 degrees Celsius. Елочка какая маленькая. Тащили опять. Притащил немного дров, остальное завтра, может послезавтра. На улице уже 22,5 мороза. Еще пару дней будет морозы, поэтому дровами запасся. Сейчас чай попьем, поедим. Вот опять занимался обычной рутиной, рубил дрова. Сейчас холодина, градусов 25, наверное, там. Сейчас перетаскаюсь от печки. Елочка моя, елочка,
Импровизированная из банного веника. Ну вот так вот проводим морозные зимние дни. Луна светит. На небе звезды, которые в городе не увидишь. Снег хрустит. Печка топится. Постоянно топится. Молодец. Печка хорошая, доволен. И банька тоже. Хорошая палатка. Замерзшая вода. Water freezing. Дрова, firewood. Замерзла. Спокойной ночи. Good night. Доброе утро. Может, холодина вредная.
мороз, в лыжах. Опа. Светит, да, красиво. Мороз такой, и снимать плохо, телефон вздыхает. О, какое солнышко там. Вышел чуть поснимать. Красиво. Запаслись дровами.
О, как жарятся котлетки. Кончился баллончик. Приятного аппетита. Гутен аппетит. На улице холодно прям. Телефон сдыхает сразу. За минуту. Снимать невозможно. Вкусно. Луну в окно видно. У нас минус 22,6.
холодина. На лыжах сегодня нагулялся. Треножку потерял маленькую. Надо будет завтра поискать. Ладно, дровами запасся. И еще чурки есть в лесу. 4 штуки, по-моему. Мне нравится, как палатка холод держит. Нормально. Печка хорошая, большая. Армалек. Круто. Как потеплеет, буду собираться домой. Еще пару дней, наверное, 2-3 дня. Спокойной ночи. Good night. Буду спать. Тепло оденусь. Там ночью холодно. Все. Пока. Доброе утро. Good morning. Закат. Sunrise. Красивое морозное утро. Солнышко как светит, а? Красиво. Солнышко светит, красиво. Чаёк с ромашкой.
Сейчас пойду на лыжах, похожу, заодно треножку свою поищу. Потом надо будет опять за дровами. Еще где-то дня 3 у нас морозы. Потом буду собираться. Сходим погуляем на лыжах. Морозяка. Гуляем. Гуляем. Зимняя красота. Порватых башмаках. Вот она моя треножка. Давай. Опа. Блядь. Круто нашел. Thank you.
Все, пришли. Ой. Отлично. Погулял. Еще две чурочки взял. Сейчас потащим. Вот две еще здесь осталось. Завтра или когда заберу. А потащим сейчас. О, притащил. Чурки. Ой. Нарубил, разобрал две чурки, домой не стал заносить, холод лишний, немного занесу. Фу. На улице минус 22, а здесь жарко прям, на столе 35 градусов показывает. Голову надо помыть сегодня. Сейчас надо голову помыть. Уже столько здесь. После бани давно не мылся уже.
Один, а мыться-то нужно. Нормально.
Приятного аппетита. Жареные кабачки. Немножко подморозился, но ничего, нормально. Вкусно. А завтра баклажан пожарю. Сегодня не буду. Уже маленько что-то. Температура у нас. January 5, 2024. Спокойной ночи. Ой, на улице минус 22. Доброе утро. Good morning. Печка топится. Морозное утро. Thank you.
немного на лыжах похожу. Гуляю на лыжах в мороз, минус 22, ветерок такой холодный. Хорошо прогулялся, нормально. Иду за дровами оставшимися по моей тропинке накопанной. Уже дорогу сделал. Красота снежная. Не две, сейчас не заберем. Притащил эту дорогу. Фу, запарило. Палатка остыла.
жарим баклажанчики.
услышали, вернее, изменение риторики услышали, и дальше должны последовать определенные экономические, политические, может быть, какие-то другого уровня воздействия, от санкций до прямого воздействия на север. Баклажанчики. Вкусно. Добавить.
чуть потеплее стало. Спокойной ночи. Good night. Доброе утро. Пойдем покатаемся на коньках. По крайней мере, попробуем. Там лед неровный такой. Не особо пригодит. Потому что то мороз был, то вот теперь опять мороз. Пока солнышко светит. Не село. Ну, стало чуть-чуть потеплее. Где-то 17. То где-то минимум 27 было несколько дней назад. Пойдем. Солнышко светит красиво.
тут херня всякая. Оба. Ой. Второй раз на коньках. Стой ты. Второй раз на коньках в жизни. И покатаемся. Опа. Катаемся. Пробуем. Оба. Все, накатался. Прикольно. Лампу раскочегарю. Проверю, год ее не зажигал. Оба.
получше. Жарим картошечку. Добавил лучка. Я его в конце добавляю, чтобы он сильно не подгорал. У меня уже подсели все фонарики, все аккумуляторы. Еще завтра и послезавтра буду собираться домой. Пару яичек сейчас вобью еще.
О, замечательно. Итальянские травки посыпал, базилик, куркуму, красный перчик. Спокойной ночи. Буду спать ложиться. Опа. Доброе утро. Вот. Красиво светит. Нежная красота. Зимний пейзаж. Сейчас на лыжах похожу немного. Пока солнышко еще. Так, сегодня день такой хороший, солнечный.
не слишком морозный. Завтра потепление должно быть. Буду домой завтра собираться. Убираем помаленьку. В порватых башмаках. Взорваны. Рыбаков не видно, но есть, наверное. Ну, как солнышко светит, а? Благодать. Благодать.
Красота. Красиво так. Солнышко на закате. Нагулялись. Нормально. Лампа горит. Печка топится. В палатке тепло. Благодать. Пьем чай. Освещение тусклое уже. Аккумуляторы подсели. В мороз не хочется машину заводить, чтобы аккумулятор подзарядить. Батончик. Мюсли, клюква, вишня, мед. Чай с ромашкой. С мятой. В хате жарко. Сегодня ночью дожгу все дрова, все, что у меня есть. Завтра домой. Вроде потепление должно быть где-то минус 5. Но пока не видно. Одиннадцать дней я уже здесь. Просто не стал собираться в мороз ехать. Думаю, пережду. Мне охота в мороз собираться. Дровишки маленько напилим.
Сейчас маленько. Как-то вот так его надо. Ой, будет давай, спасибо. Есть. Эти дрова не очень. Какие-то полутрухлявые, неудачные. На льде много всякой. Нехорошая дрова, короче. Это сгорит. Вот так. Последний сейчас рублю. Еще пару чурочек там осталось внутри, потом их нарубаю. Вот нарубил, напилил дров, на ночь хватит. Сейчас рыбку пожарим. Рыбка жарится.
Буду ложиться спать. Спокойной ночи. Потеплело сейчас до минус 6. Ветер. Доброе утро. Лежим, пока отдыхаем. Чаёк пьём. На улице снег идёт. Будем собираться по снегу. Видок. Снежок идет. Эти дрова беру с собой на следующий раз. Продолжаю собираться.
рождественская. Синенькая. Катерочек такой. Хорошо, хоть что снег прекратился. Нападала там Алёха. Не очень удобно держаться за снегом. Липенький такой столик, ну легкий, легенький. Еще давно брал, когда пешком на кемпинг ходил. Падай, ёшкин-кот. Падай, все. Так.
Печку упаковали. Опа. Опа. Летели, конечно, долго. Долго все делается. Фу.
гвозди примерзли, надо прогревать, не вытаскиваются. Прилетели столько. Вдыхаемся помаленьку. Вот, блядь, заебал нахуй. Чего там, блядь, пиздень, блядь, заебал нахуй.
Фу, запарился. Надеваем клемму. Разогреем аккумулятор. Ближний. Дальний. Thank you.
Ну все, я собрался. Едем домой. Увидимся в следующих видео. Go home. See you later. Thank you for all the watching. Bye. Пока.